В 141 апартаменте также есть биокамин с имитацией живого огня. Справа есть пульт управления, 3 кнопки включения, плюс и минус. При первом включении подождите минут 10, пока парогенератор прогреется, и после этого можно будет регулировать температуру сильнее либо слабее. В 141 апартаменте есть пульты управления подсветкой. Этот пульт для управления большой подсветкой за карнизами. Выключение, включение, и можно выбирать разные режимы. Маленький пульт – это пульт управления гирляндами. Для управления нужно, чтобы лампочка, которая находится на торце пульта, смотрела в сторону блока питания. Блок питания находится на каждом окне в правом верхнем углу. Для управления нужно навести пульт управления в сторону блока питания, ну и, соответственно, управлять включение, выключение и выбор режимов. Соответственно, чтобы сделать такие же настройки на другом окне, нужно подойти к другому окну и выполнить те же самые манипуляции. Навести в сторону блока управления и нажимать включение-выключение, либо выбор режимов.